Привет, друзья! Очередное видео про Haval FCMX. Видео, значит, про сверчки в салоне. Когда я приобретал машину, мне она показалась очень тихой, то есть не было ни скрипов, ни сверчков, шумоизоляция тоже нормальная. Но примерно на 5000 у меня появился сверчок в левой стойке, ну, в левой от меня, как бы, да, от водителя. И, ну, не громкий, но все равно неприятно, когда вот прямо вот вы едете и прямо над духом у вас там что-то поскрипывает. И я искал, пробовал, как бы думал, что здесь может скрипеть, все пощупал, все плотно. И опытным путем выяснил, что скрип был вот в этом месте, где резинка уплотнительная от двери, да. И смотрите, просто берете, вот если слышите слева от уха у вас какой-то вот скрип, то берете силиконовой смазкой, брызгаете его здесь на резинку, немножко растираете, и все, скрип уходит полностью.